Так, пошла запись. Оп. Так, ребята, всем привет. Мы сегодня с Серегой. Оп. И мы сегодня на Копенках. Заехали через Игино сразу к кораблям. Эту дорогу я уже знаю, так что придем быстро. Сейчас еще заход покажу, кстати. Вот, время около 9 утра. Может, без 20, вот так. 9. 8:50. 15 февраля. Что сегодня в планах? Хочу попробовать сегодня две новых вещи для себя. Это половить тандемом на двух чертей. Первый момент. И второй момент — половить на черта с подвесной бусиной, которая весь наверху, на леске. Скользящая бусина. Вот. А так в идеале все как всегда: половить плотвички, найти рыбку. А то я сейчас наговорю, рыбы не найдем вообще. Народу все как всегда. Сейчас поближе подойдем, покажу еще. Так, на улице погоду вставлю. А так ветерок небольшой пока, снежок. Ну, довольно комфортно пока, по крайней мере. Вот, мы сегодня работаем по старой схеме. Закармливаем. Вот, 5 лунок я, наверное, закормлю. 5 лунок Серега. Еще у нас есть палатка. Может, поставим. Периодически будем нырять туда, прятаться от снега. Вот, до чайка попить сунуться. Ну и, соответственно, еще в палатке закормим. Вот. Пока в планах вот так. Как будет дальше, видно будет. Так, короче, мужики, с палаткой у нас не вышло. Что-то она у нас подломалась. Не удалось нам ее разложить. Забурил пятачок. 6, наверное, 7 лунок сделали. Рыбку увидели в 2 лунках. Средняя глубина 4,5. Вот, сейчас закармливаю 5 лунок, расставляю флажки. Пока, соответственно, лунки отдыхают, как всегда, иду гулять. По закорму 300 грамм кормового мотыля и прикормка. Фотку вставлю, я не помню, как называется. В общем, написано бисквит черный, но по факту открываю, запах знакомый, но не бисквит. В итоге, короче, жмых там, прям много жмыха, пахнет семечками. Все, погнали. Погода, кстати, снег начал мести, ветер, короче, отвратительно. Палатка, честно, бы очень-очень не помешала. Но имеем, что имеем.
Так, ребят, все, закормил. О, погодка, конечно, жесть. Народу много. И, честно сказать, палатка нас прям подвела сильно-сильно. Сейчас бы палаточку разложили. Вот. Вещи хотя бы там сложили бы. У Сереги уже были поклевки. Поклевка одна точно, кто-то у него сошел. Вот, в эхолоте у меня пока ничего не показывает. Я сейчас пока... лед. Сейчас пока посижу на этой лунке, никуда не пойду, остыну. Вот, потому что пока бегал, угрелся. Остыну и пойду полчасика погуляю по другим лункам. Эти пока пускай отдыхают. Вот. Что сегодня с рыбалки выйдет, неизвестно. Ну, что-нибудь выйдет. Рыбку, повторюсь, видел всего на 2 лунках. Вот, ну и то какая-то там проходящая. Ну, что-нибудь, я думаю, поймаем. Я единственное зря поставил сразу черта с бусиной. Надо было начинать с более проверенных моментов каких-то, а потом уже переходить на эксперименты. Потому что еще, в принципе, экспериментировать не с чем даже. Надо найти, как говорится, объект для экспериментов. Ладно, камеру не морожу. Пробую. Чего-нибудь будет интересное, включусь. Но ветер, конечно, трэш. Как играть, не знаю. Ладно, разберемся. Ребят, только с вами договорил. Уселся поудобней и поймал подлеца первого. Сейчас покажу. Как смысл какой. Вот он, черт Женькин. Вот. А выше на леске не могу. А выше на леске вот он, латунный шарик. Обычный. Вот он по леске. Чик туда. Вот. И вроде как задумано, что он должен стучать по этому. Ну, я фотку потом прикреплю. Короче, вот так. С почином. Так, ребят, время 10:50. Надо вам что-нибудь рассказать. На самом деле особо рассказывать нечего. Сразу стало понятно, что легкой рыбалки не будет. Все усложняет ветер. Во-первых, сбивает игру. Вот. Во-вторых, кстати, ветер сейчас утих, и снег прекратился. Выдувает леску, сбивает игру, делает завихрение, все летит в лицо, глаза слезятся. Короче, отвратительно. Но сейчас я на 4-й лунке ловлю на гвозди шарик. Поймал тут 3 густеры, одного подлещика, одна густерка, гляньте, прям кабанистая, хорошая. Вот 3 густерки, там одного окунечка поймал. Вот, экспериментирую с приманками, пока лидирует гвозди шарик латунный. Вот, но опять же, еще не все лунки прошел. Это только 4-я. Рыбку видел во всех, но как-то она не активная. По зубам бывает, вот так. Короче, такое себе пока. Непонятно. Продолжаем. Паровоз еще, кстати, не пробовал. Тандем, в смысле, из 2 чертей. Сидел, ловил на гвозди шарик. Рыбка ходит, но не атакует. Поставил черта со своей бусинкой. Вот с этой. Наверное, не видно. И поймал такого подлещика. Он, не сказать, что он здоровый, но на сегодня он самый большой. Красивошный. У Сереги что-то вообще беда там. Не может он пока никак победить. Вот. Женькин черт и моя бусина. Ну, бусина это больше так, баловство. Рыбку кидаю сразу в пакет, потому что на улице метет и приходится ее потом откапывать.
Едем дальше. Прям на следующей проводке клюнул такой же подлещик, он лежит. И еще рыбка в эхолоте есть, но пока не клюет. Еще одного зацепил. Не, это уже второй. Я имею в виду такой крупный второй. По-прежнему сижу на той же лунке, на 4-й. Рыбка ловится. Вот что хотел сказать. Холодно. Ловлю в перчатках. Села какая-то крупная рыбка. На вываживание, ну, контроль лески. Леска 008. Контроль лески слабенький. Поклевка. Сейчас, секунду. Ух, ничего себе, окунь. Так вот, контроль лески слабенький, и на вываживании, короче, оборвал. Кто-то крупный сидел. Вот, это клюнуло у меня на гвозди шарик. Поменял мормышку и вот несколько штук еще поймал. Вот, по поводу, на что лучше клюет. Ловлю я на гвозди шарик латунный, ловлю я на черта голова и ловлю я на черта с подвесом бусины. Плюс-минус одинаково. Единственное, скорее всего, работает смена мормышки. То есть по штучку 2 поймал на одну, меняешь, и вот так вот. Ловим дальше. Так, ребят, на улице хоть и солнечно, но довольно ветрено. По флажку можно понять, я думаю. Ну вот, ловлю я это практически все время на одной лунке, на одной и той же. Вот, по-хорошему ей надо уже дать отдохнуть. Вот, сейчас привязал еще одну мормышку. Дискошарик. Вот, и вся пойманная рыбка, грубо говоря, поймана именно с этой лунки. Сейчас хочу ее закормить и дать отдохнуть. О, кстати, мормышку поменял и поклевка. Кстати, я еще вам не хвалился своим багром новым. Сейчас похвалюсь. Сейчас, кстати, покажу. Вот подлещик. Вот мормышечка. Дискошарик. Сделал багор из обычного тройника. И, кстати, сегодня уже несколько раз им пользовался. Несколько раз он меня выручил уже. Сейчас похвалюсь. Handmade. Я, по-моему, в Телеграм фотки скидывал. Или не скидывал. Не помню. Застрял. Вот такой багорик. Паркер. Маркер. И тройничок сюда вклеил. И чуть-чуть раздвинул. Вот. Но, в принципе, говорю, сегодня уже несколько раз выручил. Большой, на самом деле, он мне нафиг не нужен. Я думаю, кроме копенок-то я им вообще пользоваться нигде не буду. Вот, а здесь прям на той рыбалке, на предыдущей, он бы мне несколько мормышечек бы спас точно. Потому что сходы прям в лунках часто бывают у меня. Ветерок, кстати, периодически прекращается и прям комфортно становится. Но иной раз как дунет. И сидишь вроде спиной к ветру, а с завихрениями весь снег в лицо летит.
Что-то рыбка вышла и не стала атаковать. Серега тоже, он ловит подлещиков. Показывал. Вот, пока как-то так. Ох. Кстати, что-то такое более-менее покрупнее. Да, вот сейчас мне, кстати, багорик, наверное, пригодится. Ага, ничего себе там морда. Ничего себе там морда, ребята. Не-не-не-не-не, друг. Друг. Там, ребята, там что-то очень хорошее. Стой, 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 стой. Где вот леска-то, твою мать? Как тебя взять-то? Полез в рот. Так, мне надо помощь Серегина, наверное. Да, я его не вытащу. Он в лунку не пролазит. Серег, помощь нужна. Да не знаю. Все бери. Ребят, тут цепляю за жабру, блин. Слушай, может быть это... надо рассверливать придется. Побежал я за буром? Да, наверное. Так, вот на мормышечка. А вон она морда. А, не надо, Серег, сейчас я вытащу его. Давай я с другой стороны зажал. Смотри, я чтобы тебя в тени бур не воткнул тебе. Ой, не бур, а этот. Подожди. Блять, 130 луна. Какая соточка? А, сотка, да. Дай, пожалуйста, сюда. У меня же камера включена. Ладошечка. Варварский, ребят, но как есть. Но они уже не отпускают. А я сижу, бубню что-то на камеру. Бах, поклевка. Сижу про свой бур, раз рассказываю. А, то есть она настоящая? Нет. Играл? Играл, да. Ну, кайф. Ну, что сказать, красавица. Так, ну ладно. Да-да. Ну и да. Ага. Красотуля. Пришел на первую самую лунку и поймал 2 плотвичек. Кстати, сегодня за весь день 3 плотвички всего поймал. 2 из них вот здесь только что. И тогда этого одну еще. Плотва не хочет клевать. После смены мормышки удалось поймать неплохого подлеца. Где? Вот толстенький кабанчик. Короче, не важно.
Вот, и все, и что-то все затихло. Сейчас я докормлю и пойду дальше. Погода портится, но мы не сдаемся. А еще я потерял свой багорик. Только похвалился и потерял. Не могу найти. Так, ребята, время 13:39. После той рыбной лунки пробежался, еще круг сделал, поймал там 3 плотвички и подлещика. Тут пару густер, наверное, пару подлецов, пару окушков. На то ничего не поймал. Вот. Время обеда. Сейчас пообедаем. А так вот, наверное, вот так пойду. Жопой вперед пойду. Пойду сейчас Серегу позову на обед, пообедаем и продолжим. Снег прекратился, но ветер не угоманивается. Все, ладно, пойду. Ну пока нормально, в принципе. Ага. Так, ребят, пообедали. Пришел на лунку, на ту, на которой больше всего рыбу поймал. И вот он мой паровоз. Вот он один чертик. А вот он второй чертик. И поймал окунечка. Почему я сразу тандем этот не одевал? Потому что я его связал на 105-й леске. Вот, и только поэтому я его сразу не стал использовать. Вот, а так на самом деле довольно неудобно играть двумя чертами, потому что там и дно толком непонятно. Один приземлился, второй не приземлился. Что-то. Короче, очень все непонятно. В общем, надо привыкать к этому мероприятию. А сейчас еще плюс ко всему ветер. Вот. Не очень, короче, мне нравится пока. Ну вот, первую рыбку поймал. Но то, что удобнее в плане веса. Там общий вес где-то получается 0,08 грамма, наверное. У меня и кивочек пожестче здесь. Рассчитано, в общем, все. Но, наверное, я им все-таки ловить сегодня не буду. Некомфортно. Ветерочек вносит свои коррективы в рыбалку. Ох. Ну здесь леску 105, здесь можно прям понаглей, поборзей. Вот опять запутался. Ага, была клевка. Ай, по зубам. По зубам кому-то дал. Когда ветер успокаивается иногда, прям шикарно. Но эти моменты редкие и недолгие. Ага. Вот что-то покрупнее. Но на этой леске прям вообще. О, хорошенький. О, этот на верхнего взял, смотрите. Вот он, нижний. А вот он, верхний. Ребята, работает паровоз. Я первый раз в жизни ловлю на такую схему.
И подлец неплохой. Главное сопли вот эти убирать. Они прям ни к чему здесь. Так, чего? Еще надо, значит, попробовать. Ребят, время, наверное, около 3, точно 15-18. Вот. Погода кардинально поменялась, и клев кардинально тоже поменялся. Рыбка с эхолота пропала. Сейчас Серега набурил довольно много лунок. С эхолотом прошли, и вообще тишина. Вот, я хожу по своим закормленным. Пока не особо, но плюс-минус. Ловим дальше. Сижу, наблюдаю эхолот за рыбкой. И то ли мне кажется, то ли после обеда она прям капризная стала. Она есть. Она даже иногда реагирует на мормышки, но прям так неохотно. Вот на этой лунке я пришел, посидел на черта, потряс, нет. Вот опять была дотрошка. На черта потряс, не было реакции. Повесил мормышку, дискошарик, тоже нет реакции. Повесил латунный шарик, нет реакции. И вот еще раз повесил, повесил черта, и на камеру клюнул. Обычно бывает наоборот. А я говорил, я свой багорик опять промахал где-то. Тадам. Вот так. Тадам. Ну давай еще попробуем на черта. Прям говорю, после обеда капризная стала рыбка. Ох уж этот ветер. И ветер прям дает прикурить. Особенно, говорю, какого-нибудь окунечка поймаешь. Они, кстати, достаточно обильно сегодня клюют. Очень много я их отпустил. Но поймать, что окунечка, и сидишь, мучишься, леску топишь. Сегодня это прям напрягает, если честно. Давай хоть тони. Серега присылает фото на WhatsApp. Я, говорит, на козу, вот на такую, ловлю, говорит, плотву. Только у меня, говорит, коза с хамелеоном, с кубиком. А есть, говорит, с белой бусиной. Дать тебе? Вот такая. Дать, говорит, тебе. Я говорю, давай. И поймал плотву. Совпадение, может быть, конечно. Но не знаю. Вот такое вот. Единственное, она легкая. Она меньше, чем 0,4. Как-то так. Холодно. Так, ребят. Рыбалку мы не заканчиваем еще. Уже так скоро темнеть будет. Клевать стало совсем плохо. Сейчас пока светло, сейчас вам улов свой покажу. Ну и еще чуть-чуть половим. Вот так. А еще, может, в гости схожу. Так, ребят, у меня сейчас покажу улов. Вот так, на скидку килограмм 7-8, наверное. У меня аккумулятор садится. Вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот он, кабанчик. Вот такой красавчик. Ну и всякого. Густерки крупные. Шикарный улов, я считаю. Прям вообще зачетный. Позвонили друзья. Они тоже здесь. Сейчас пойду их искать. Вот так, короче. Вообще круто. Сейчас, кстати, ветер стих. Сейчас ловить да ловить. Но пора собираться. Все, ставлю пока на зарядку. Рыбку собираю. И шмурдяк собираю. Потом еще включусь. Так, все, мужики, время 18:40. 18:40 завершили мы рыбалку. В принципе, по рыбе, я думаю, плюс-минус, как и прошлый раз.
Вот, но единственное, сегодня погодка чуть подкачала, был ветер, и упор был на палатку, но что-то пошло не так. Вот. Ветер мешал, короче, мягко говоря. По моим ощущениям, клев был до обеда лучше. Пообедали мы, и как-то, ну, шатка-валка все равно клевала. Вот, по мормышкам, что работало лучше, сложно сказать, потому что когда-то, ну, грубо говоря, там ловишь на черта, 2-3 рыбки поймал, все, перестает клевать, меняешь на другую, и вот так постоянно меняешь, и вот, я вот так выходил из ситуации, короче. Серега наловил, наверное, килограмма 4, сейчас покажем. Вот так. О, вообще шикарно видно. Вот, там плотва крупные у него, подлещики тоже неплохие. Вот, как-то так. Но Саня меня обловил. Да, я немножечко обловил. Вот, походил по друзьям здесь. Вера Кошман сидит, к ней зашли. Вячеслав Михайлович Бутров, привет тебе еще раз. Туда заглянули. И еще по пути подписчиков встретил, тоже постояли, пообщались. Все, 18:40, уже поздно, кстати, домой поздно приедем. Выдвигаемся в сторону дома. Всем пока, увидимся на рыбалке.